Давайте поговорим про Олимпиаду. Олімпіаду, а что вам не подобается в Олимпиаде? Вас там не было. Mm -hmm. Нет, нет! Украина за день выиграла три олимпийские медали. Це було у нас яка дата 28-05. Україна выиграла перше золото. Вот знаешь, вся проблема у вас, почему мы вас сейчас уничтожаем поголовы? Потому что вы историю не знаете. А. Ой, Робс, ты о чем общаетесь? Обо всем. О чем а? хотите? Ой, мы про Сталина сейчас только что разговаривали. Хотите про Сталина поговорить? Не хочу, Давайте про Путина поговорим. Хрен с ним. Конечно, он редкостный, но давайте про него поговорим. Может быть, не про политику? А про что? А что, сейчас на кроме политики нет других тем? Ну, давайте с вами, знаете, на какую тему поговорим, смотрите. Как вы относитесь к генералу Петрику Пяточкину? Я не знаю, кто это. В смысле, кто это? Это очень важный человек, который сейчас военной комендатурой в бывшей Курской области Российской Федерации управляет. Не знаю, кто это. Ну, ладно. Как вы относитесь к тому, что но у вас больше нет Курской области. Курская область не 15 километров. Ну, части Курской области нет. Это, Это даже не одна четвертая Курской области. Какая разница? Вы же ядерное государство. Но что должен сделать? Я, власть, не, власть, я да? не очень люблю тему политики, политики, но сам факт того, что до Курска не дошли, не это уже говорит о чем-то. О, чем о чем это говорит? Если, если, если бы дошли до Курска, до то да. можно, можно было бы что-то сказать. А дошли лишь до каких-то каких окраин, до какого-то какого поселка, 15 километров и все. За два, два года это большое, это большое достижение. Не за два года, за 8 дней. Если вы не в курсе, то за вот с января месяца этого года. Вы mm -hmm. вот с января месяца по сегодняшний день взяли вот чуть меньше территорию, чем мы взяли за 8 дней. Mm -hmm. Я не интересуюсь тем политикой, но вот конкретно Курской области так мельком где-то что-то что слышала. Вот, потому что я не интересуюсь политикой. Я у меня политики. Я больше отношу себя к милицистам, которые не интересуются. Вы это уже повторили. А вы мне скажите, а, а как вы относитесь к тому, что мы так легко вообще зашли к вам на территорию вашего государства? Я не буду на это отвечать. Ну просто скажите ваше мнение. Ну, мы просто спокойно зашли и пошли вперед. Вот вы месяцами берете населенные пункты. а, а мы... Хорошо, я отвечу на этот вопрос. Давайте. А у, у вас, вас когда, когда вы наступали, наступали были сильней... сильнейшие грубо говоря, солдаты, и вы, и вы пошли, пошли на, на срочников, срочников которым 18-20 лет. Угу. По-моему, По это несопоставимые не силы, силы пойти на давайте, срочников. Давайте я вам объясню немножко, и вы тут немножко заблуждаетесь. В соответствии с данными Министерства обороны Российской Федерации, вооруженные силы России насчитывают 2 миллиона вооруженных солдат. То есть профессиональная армия России это 2 миллиона. В соответствии со словами вашего президента Путина на территории Украины задействовано 700 тысяч из 2 миллионов, то есть 1,3 миллиона у вас где-то шарются по территории вашего государства. С точки зрения логики на территории сопредельного ну, вот у нас идет война, да, мы же должны на границах там находиться вооруженные силы. Из 1,3 миллиона война ну, в этом мы потом поговорим. Смотрите, вот из 1,3 миллиона, ну какая-то же профессиональная часть армии должна находиться. Как бы у нас граница сейчас с вами, прямая граница, она не такая большая, чтобы быть открыта. Да? Там уже Беларусь идет, а тут вы идете. Тут как бы не сильно большой то кусок. В принципе, вы могли бы туда бы запихнуть свою профессиональную армию. Но у вас ее нет почему-то. Она уже вся задействована на территории Украины. Хотя президент вас говорит, что всего 700 тысяч задействовано, значит он немножко подбрехивает. Там все-таки у ваша профессиональная армия в числе двух миллионов. Хорошо, хорошо, все, что, что вот вы сказали, сказали угу. я, я ничего из этого, этого не знаю, потому что я этим не интересуюсь, мне это не нужно. Это, это слишком, слишком негативная информация, информация я, я ее не пропускаю, не пропускаю в свою жизнь, я не не слишком жизнерадостный человек для таких новостей. У uh, uh, меня появился к вам вопрос. Uh, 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 я I так, I так понимаю, uh, для каждого человека uh, его, его страна, страна, естественно, он, он патриот, патриот своей страны. Я как так, так понимаю, вы тоже патриот, патриот своей страны, страны, верно? Да. Да. Разговаривайте, вы на русском языке. А вы разумеете украинский? Может, Дойч, может, по-настоящему по польскому? Нет. Я, я знаю турецькі. Можна, можна турецькому Я Не знаю турецьке. Я розумію на українському я, я, я люблю українською. Добре, язык я буду спілкуватися з вами виключно українською мовою. Нема питання. Я з вами спілкуюся зараз російською, тому що ви взагалі росіянці десь відсотків 80, а від загальної кількості не розуміють ніякої іншої мови, окрім російської. Ви не розумієте мови, ви не знаєте їх і 80% населення всієї Росії жодного разу не покидали кордони Росії. Ви завжди. Знаходитесь там. Ви, от, наприклад, ви куди ви їздили, окрім Росії, де ви були? Крім Росії? Так. Я родилася в Грузії. А, ну добре, вам, вам дуже сильно пощастило, я була що в Грузії, ви. В Росії, в Турції, в Азербайджані. В Росії. Ну, я да, скажу, вам, вам дуже сильно пощастило, що ви хоча б народилися в іншій країні. А так зазвичай всі росіянці знаходяться тільки на території Росії, і окрім Росії, вони нікуди не виїжджають. Або. Можливо, вони десь були на пострадянському просторі. Ну, інші країни вони не, не, не їздять. Це в нас в Україні, це було доволі просто, тому що в нас, наприклад, з Києва був лоукост, і ми могли, допустимо, до а, Мілана злітати за 10 євро. І це було нормально. Ми взагалі не парились про це. А у вас це да, це, це дуже важко, це дуже дорого. Так, да, у вас, вас от, от, сзади світиться, ця карта. карта? Україна или. Звісно. А як ви выдумали там карту? Похоже. Камчатки там нема. Хоча я там був, до речі. Може, змінимо тему? Не люблю тему політики. Чого б це? Ми з вами так добре спілкувалися цю тему, Давайте продовжимо. Давайте, продовжим. давайте поговоримо про, про Олімпіаду, допустимо. А що вам не подобається в Олімпіаді? Вас там не було? Ні! До речі, у вас там не було. Нам сподобалася Олімпіада. Ми, коротше, приходимо на Олімпіаду. А росіян нема! Ми такі, ура! Росіян нема! Ніху собі. Про що з вами спілкуватися про Олімпіаду, якщо у вас там не було взагалі? Ми там були, золото не брали. Почему а, русский, русский человек, человек? Я считаю, что, что каждый россиянин, который проживает на территории России, он русский, русский как минимум душой. душой а, потому что я так же, как вы, и вы, подчеркну своей страны. То есть бурят русский, так? Ну, пусть будет так. А. Я, например, а. я не русская, у меня мама а. русская, папа азербайджанец и, и грузин. И, и я себя, себя все-таки душой, душой ощущаю больше в русскую ну, сторону. Ну, тоже разумела, тоже разумею. А, подимо родкий человек, если его не было на Олимпиаде, не может говорить об Олимпиаде. Потому что там много чего было интересного достаточно. Допустим, допустим тот же стрёкт в Турции, который продил всех, который, успех, который, который буквально, буквально был на каждом шагу в интернете, в каждом интернет, паблике. Я просто, просто запитую, про що з вами спілкуватися про Олімпіаду, якщо у вас там не було взагалі. Не за... До речі, а ви не задавалися запитанням, а чому вас там не було? А, а вы не задавались, задавались вопросом, почему у нас там не было, и ваши все равно ничего не, не выиграли? Мы выиграли, выиграли серебро, мы выиграли бронзу, у нас дуже багато mm -hmm. медалей. Но, Но все-таки если, если сравнивать с другими странами, другими, странами я, я смотрела по, по большей части гимнастику, гимнастику, потому что сама гимнастка. И почему же тогда ваша гимнастка ничего не выиграла, а выиграла гімнастка гимнастка? Україна за день виграла три олімпійські медалі? Це вже це було в нас яка дата? Два новосьма Україна. Виграла перше золото на олімпіаді четвертого. Скільки напишіть мені, будь ласка, яка кількість медалей взагалі Україна отримала? Гімнасти може, не виграли, може. Ну, це ж не значить, що ну, ми да, не выиграли медаль. Там тільки Там тільки гімнастика була чи що? Що? Там тільки гімнастика була? О, Украина отримала, не Україна получила рекордне золото. Смотрите, Україна получила рекордне золото на Олімпіаді. О, всі медалі, інфографіка. окей. Україна на Олімпіаді. стоит э, рекорд на олимпиаде. олимпиаде. Наши спортсмены выполняют, выполняют это на российском уровне, и это у них нет. только да, что Да, -то я, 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 я пометаю, а потом их снимают за Мельдонии, например. Вы спрашивали, почему, почему нас там не было. было? У, нас у нас была возможность туда поехать. Не. Только... Да, да, была. нам дали возможность туда не. поехать только, только под нейтральным флагом нейтральным гимном. А как я если... скажу про Россию? Как Росія, ви не мали можливості туди їхати? А, Я, я говорю, как, э, за, за дівчинок, які займаються художньою гімнастикою. Україна Украина которой... отримала 12, 12 медалей. Ну, якщо дивитися на дані, які Росія виграла до этого, то это все равно меньше, чем Россия всегда виграла. Так що радуйтесь, б щось то узнает. Россия в олімпійські ігри не выиграла ніколи. От в цілому Олімпійські ігри Росія ніколи не вигравала. Росія, 에, Росія, Сполучені Росія. Штати вигравали Олімпійські ігри там дуже багато разів. А Росія ніколи. Вона отримувала медалі в заліку. Об... В заліку. І Україна також. Давайте перевіримо, наприклад, за який, за який рік? Давайте, який рік. Оберіть будь-який рік. Mm -hmm. Також. Давайте, Давайте на ваше, ваше усмотрение. Итоги Олимпийские Только игры. не 24-го года. Не, а, Наприклад, який там у нас був? 1900, нет, 2000 я не знаю, там в 12-м был, чи... а, в 14-м были. Итоги, а, летние Олимпийские игры. Итоги. Летние Олимпийские игры 2012-го года. Так. Uh, Залік, перше місце США, друге Китай, третє Великобританія, четверте Росія. Uh, uh, Количество золотых медалей у США 46, у России 18. Що ви там выиграли? Но, но, но <со> это все одно больше, чем у, України, у 12. І ще раз, ну, 18, так. У вас тут было 18 медалей. Но, но так, это все равно ні. больше, чем у вас, ви виграли... в нас. А, а каким-то спортсменам боїться туди, туди, то, то у вас, вас би їх 12 не було. Я, я ще раз скажу: США, Китай, Велика Британія вони займали перше три місця. Ви не вигравали Олімпійські. Ви маєте на увазі, щоб ви вигравали нас в Олімпійських іграх. У да, вас стягання саме ми... між нами. А чого ви так нас боїтесь? А хто а вас боїться? Вас ніхто не боїться. Не боїться. Так, лично я? так вас взагалі там нема. Шо? Дивіться, вас а... взагалі там нема. Хорошо. Раз... Раз. Ви... Я считаю, що ви сидите, просто так, ми не зараз видеться. виграли. Дивіться, я ще раз скажу ми зараз выграли. Вас Хорошо. взагалі там нема. Ми виграли. Ми є, а вас, не, нет, ми виграли, У вас Хорошо. ноль. Вы... Хорошо. Очень, Очень культурный, культурный человек. человек. Я, Я смотрю, что перебиваете. А -а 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 -а. Я, Я считаю, считаю что, что вы сидите да. здесь, просто манипулируете да. людьми, пытаетесь да. их вывести на, на эмоции. Вещи. Вот. Ну, ну по, по крайней мере, мере по-моему, по это видно. На вещи. Навіщо мене мені виводити вас на емоції? Якісь? Мені не цікаво Но... це. Я взагалі з вами спілкуюсь на тему війни і Но, політики. а з якою цел ви тоді і сидите і тему політики, політики на, на... Вот такій вот так вот вот. Вот. целі ще ціле? раз, я спілкуюсь на тему війни і політики. Я вам з самого початку це сказав, коли ми тільки під'єдналися один до одного. Я завжди кажу, що я спілкуюсь на цю тему. Ви сказали, давайте змінимо. Ми змінили на Олімпіаду. Це ваше. Ви запропонували тему Олімпіади? Ні? Так. <правда> <правда> так, я ж кажу: ми виграли вас. Вас взагалі нема. Ми отримали на 12 медалей більше, ніж ви. У вас нуль. <правда> <правда> так, давай. Хто, хто винен в війні? Останнє запитання тебе: Росія чи Україна? Повторійте на <правда> я розміні якось зараз. Ти сама попросила, щоб я з тобою спілкувався українською, тому розуміє, хто винен. Я не просила винен... розговорювати. Ти мені я задала спросила. це запитання, я принципово. Ви Вибачувати мой вопрос. Добре. Просто спросила, ви розмовляєте не на українському, а на руському? Добре, тепер я принципово спілкуюся українською ще раз. Хто винен війні? Росія чи Україна? Хто винен в війні? А Росія чи Україна? Тяжело. Тяжело. Я не буду <ріху> Це, <іди на. ріху> О чому общаєшся? Добрий вечір. О чем? я с Кубани, кубанские казаки, православных еще нет, Дуже добрые, дуже тяжелые. Спрашиваю украинцев, как вас так же ты мадурили, что вы, батька наш, Бандера спиваете? Угу. Зараз под Маланской ладой. Угу. Не нравится вам Бандера? Не, он не то, что нам не нравится, понимаешь? Да. Его, смотри, что? мы же 500 лет. С Божьей помощью. Да. Шукаем по всему свиту с и выпить. А зачем, а зачем ты у себя повесил тогда? Mm. Пособника террориста, о, пособника а, Гитлера. Ты, а кто тебе сказал? Подожди, откуда да. ты это взял? Давай, смотри. Сталин с, с Гитлером подписывали соглашение? Сталин сперва предлагал американцам, англичанам. Я а ж про Гитлера спрашиваю. Нет, подписывал, конечно. Подписывал. Значит, он yeah. пособник Гитлера. Почему? Он, чтобы поделить Польшу, он готов был подписать с Гитлером. Пособник, правильно? Нет, кто тебе такое сказал? Ну он же с ним подписал соглашение, они вместе. Он с подписал ним... пакт, они Что нападили? такое пособничество? Нет, давай секретный протокол открывать тогда. Да, секретный протокол, они так. поделили мир. Точно так же и мы сейчас будем делить. Мир. Нет, скажи мне, пожалуйста, получается, они пособники? Почему? Ну что такое пособничество? Ну, пособничество это помощь. Да. А как он Гитлеру помог объясни? Они вместе друг друга. Нет, они, нет, они подожди, подожди, да? ты, ты, давай, давай. Да. Если ты начал, если ты тянул. Я ж да? тебе так и отвечаю. Ну смотри, как он Гитлеру помог. Давай. Помог делить по Европу. Как Гитлер помог Сталину? Сталин помог Гитлеру? Так это политика. Ты о чем? Пособничество. Нету в политике нету друзей. Пособник Гитлера. Друзей в политике Сталин нету. нацист. Сейчас точно так же Украину поделят. нацист, он пособник Гитлера. Я тебе еще раз говорю, Что? Нету в политике нету правых и виноватых. А, Есть а, Да да, давай так, а Бандера нацист? Бандера? Да. Ну, Бандера, во-первых, христопродавец. Так это политика. Ну, это не православный, он это не православный. Политика. Это раз. Вообще по барабану, я не православный Бандер. тоже. А, ну вот видишь, вся проблема-то в чем? В православии. Ну, проблема, конечно. Ой, а ты, ты разбираешься в православии, правильно? Конечно. Давай, конечно. скажи мне, когда началось православие, когда оно стартовало? Значит, смотри, Давай. крещение Руси. Причем тут ну, Русь? Православие, Василий, что... я спрашиваю. Православие началось? Значит, да? А вот разделились католики и. Какой год был? Хотя да, бы такой век был? Наверное, 643-й. 643 Скажи да. мне, пожалуйста, историю первого монаха. Слушай, ты меня экзаменуешь по теологии. Ты же, а, хорошо. Ты в православии хорошо, ты верующий, правильно я понимаю? Конечно. конечно. Верующий. Так, а, давай с тобой определимся. А? А, у тебя сейчас висит за твоей спиной Сталин, и твой, видимо, дед а, на палке. Mm -hmm. Э, вопрос. А скажи мне, Сталин, которого осудили за убийство в Катыни, 20 тысяч польских О. Подожди, осудил кто? Ты... Российская Федерация. Стоп, стоп, стоп. Российская Федерация. Что? Ты что? Ты что? Так стись, перекрестись. Ты что? Российская Ты Федерация угови? осудила. Какая Российская Федерация? Тебе зачитать? ]と... Да ради бога. Слушай. Давай зачитаю. Без проблем. Но я не знаю, кто его осудил. Ты хочешь с... перепроверить. Можешь Слушай, перепроверить, вы собираете, Перестань, собираете, пожалуйста, вы меня перебивать не постоянно. Мы же с тобой общаемся. нет. Не не, не не Смотри, постоянно почитают. Расстрел в Катыни. Там читаю там тебе. Да. я тебе читаю. Давай Катынский расстрел военное преступление. Массовое убийство польских граждан. В основном пленных офицеров польской армии, осуществленной восьмой 1940 кто года. Это? Кто это сделал? Теперь читаем э, кто, сам да. кто, кто это признал, читаем. Да. Тема Катынского расстрела длительное время осложняла польско-российские отношения. В 2010 году президент России Дмитрий Медведев отметил: «Катынская трагедия — это следствие преступления Иосифа Сталина и ряда его предшественников. Позиция российского государства по этому вопросу давно сформулирована и остается неизменной». 26 ноября 2010 года Государственная дума России приняла заявление о Катынской трагедии и ее жертвах, которых признает, что массовые Расстрел польских граждан в Катыни был произведен согласно прямому указанию Сталина и других советских руководителей и является преступлением сталинского молодец, режима. Молодец. Смотри, теперь дальше. Давай. Вот знаешь, вся проблема у вас, почему мы вас сейчас уничтожаем поголовок? Потому что вы историю не знаете. А. Понимаешь, в 1920 а году. А Медведев и Государственная Дума? Да, тоже не Медведев знает, да? Дол... О, Мы ему все считаем до. Право, право. Цветы в студию, цветы в студию да, этому да, молодому да, человеку. Да, да. Смотри, смотри, ты не знаешь историю, а мы хорошо знаем и помним. Угу. В 1920 да. году был такой у нас э, военачальник Лухачевский. Ага. Ага. Да, он пошел 150 тысяч армией э, брать да. Варшаву. Что, ты отключился? Нет, я тебя слушаю русский, внимательно. Что? Я тебя слушаю. Так просто вот, история неинтересная. Смотри, эти, войска, эти войска, русские войска, да, русские солдаты, мантии русские, они попали в плен. Понимаешь, у Сталина, как и у нас, очень хорошая память. И поляки 100 тысяч пленных русских, они заморили город. Они их не убили, они просто их заморили в но смотри, э, тут ситуация какая. Мы все помним, ничего не забываем. И если Путин, не дай бог, не применит тактическое ядерное оружие по Украине, и мы не дойдем до Львова, то мы Путина ну, уберем. Слушай, вообще история. Полная вопрос у нас, про Сталина у нас, был. Ты знаешь, у нас, у нас, у нас задача одна: максимально. Вопрос смущен. был про Сталина. Он пособник Гитлера. Ты православный. Смотри, ты православный. Нет. Смотри, Сталин, ты православный. Сталин Сталина самый, подтвердила государственная Тихо. России. Перестань верещать. Принем, перестань, Россия... верещать. Россия... перестань верещать. Перестань да, Еще да, раз успокойся. Ты, ты государственная дура Российской, Российской Федерации постановила шире, о том, что это преступник А? Салатки ху... Зеленского, А? я <зыв> говорю, Государственная Дума не, Российской Федерации вы, по... Не, по... <зыв> а то... <зыв> Давай мы тебе выключим микрофончик. Посидишь в тишине, да? Буся, посиди, пожалуйста, успокойся, успокойся. Ты какой-то нервный очень, такое чувство, что ты говна поел. Перестань это делать. Ты когда разговариваешь, у тебя просто что-то все время вылетает. Это явно не какие-то слова и не какие-то вообще здравые мысли. Я тебя не слышу. Установись, успокойся. Выключил, переключил меня, обиделся. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине, слава нашим героям.